Что делать, если щенок кусает руки? Во-первых, нужно понимать причину этого поведения. Давайте признаем, ребята, что хозяин невкусный, хозяин веселый. Собака вас кусает не потому, что вы вкусные, а потому что собаке хочется веселья, контакта и игры. И даже если у вас вокруг разбросано огромное количество игрушек, они бездушные, они неинтересные. От скуки собака может делать 3 главные действия. Копать, то есть бить что-то лапами, копать что-то, делать что-то своими лапками, лаять, скулить, пищать, кричать. И третье поведение – это кусать. У собаки от скуки, у щенка, вернее, нету никакого другого поведения альтернативного. В дальнейшем еще появится псевдополовое поведение, но к половому никоим образом не относится. У меня было отдельное видео. Кто не видел, обязательно смотрите. Ни в коем случае не оправдывайте данное поведение возрастом, сменой зубов и еще чем-то подобным. Это поведение исключительно от скуки. Но давайте начну с самого главного. Что нельзя делать для того, чтобы собака вас кусала? Во-первых, не надо вот это вот тыкать и имитировать укусы. Ребята, мы с ними разные виды. Это как белый медведь и пингвин. Абсолютно 2 разных противоположных вида. Поэтому в первую очередь давайте признаем, что мы с вами не собаки. И ваш тычок в шею, укусы и вот эта всякая штука, это то же самое, что вы просто будете бить и делать карате со своей собакой. Не надо этого ни в коем случае делать. При сильном воздействии вы наоборот можете напугать свою собаку, и собака будет прятаться от вас, и вы так и не научите ее играть вместе с вами. Или обратная ситуация. При достаточно слабом воздействии собака наоборот будет переключаться на ваши руки, и в этот момент руки будут врагами для вашей собаки. Поэтому ни в коем случае не воздействуем на собаку физически. Ваша основная задача работать с собакой через голову. Второй самый популярный совет – это отвлекайте собаку игрушкой, когда она вас кусает. Ребята, отвлечением вы никакого результата не сделаете, кроме негативного. Вы будете наоборот приучать свою собаку к тому, что нужно кусать вас, чтобы появилась игрушка. Прямая логическая взаимосвязь. Я кусаю хозяина, появляется игрушка. Значит, что нужно сделать, чтобы появилась игрушка? Конечно же, кусать хозяина. Еще бывает ошибка, человек оттопыривает руку и держит ее вот так вот на весу, и собаке становится только интереснее кусать торчащие предметы. Поэтому даже если у вас рука оказалась там, заблокируйте ее так, чтобы она не двигалась. Любое движение, любое действие будет использовано против вас в собачьем суде. Поэтому ни в коем случае не надо дергаться, не надо дрыгаться. Если вы хотите отучить свою собаку грызть все подряд, то что она только может достать и укусить, просто подавайте вовремя запрещающую команду. При любой попытке охоты мы уже подаем запрещающую команду. Это касается охоты на руки, охоты на ноги. Точно так же, когда собака только пытается это сделать, только хочет это сделать, только думает, я уже могу подавать запрещающую команду. Мы, люди, знаем наперед, что собака будет делать. В отличие от людей, собака не может собрать борщ из отдельно мяса, воды и овощей. Собака видит отдельно мясо, отдельно поиграет с овощами и попьет отдельно водички. Поэтому ваша основная задача пользоваться самым важным – интеллектом. Вы наперед знаете, что собака сделает. Когда вы играете с собакой, вы уже увидите, куда собака смотрит, на руку или на игрушку. И если собака уже смотрит на руку, уже начинает туда прыгать и интересуется, ни в коем случае не надо уворачиваться и отдергиваться. В обязательном порядке замерли и подали запрещающую команду. Слово само по себе для собаки по умолчанию не имеет никакого значения. Ващеребе, что за ващеребе, непонятно же такое. Поэтому слову мы приучаем собаку, как и любому иностранному языку. Используя одно и то же слово постоянно, повторяя его, я делаю ассоциацию. Когда ты услышал это «ващеребе», у меня эта команда нельзя запрещающая, у вас может быть любая другая, я подразумеваю одну фразу: не делай этого, ты этого не получишь. Чего не делай или чего не получишь, это как раз таки зависит от ситуации. У меня было видео очень много про запрещающие команды, а в данном случае мы говорим: не кусай руки, ты не получишь игры. Поэтому слово само по себе уже требует приучения. И даже если ваша собака не знает, вам нужно подавать это слово, чтобы приучить собаку к этому запрещающему слову. Многие почему-то считают, что команду нельзя, собака у них не знает, и они пытаются ее не подавать вообще вовсе. Ребят, так собака и не выучит команду запрещающую, если вы ее не будете подавать. Слово само по себе, оно 0 для собаки. Поэтому ваша задача всегда вовремя подавать команду и приучать собаку этому слову. Часто после запрещающей команды хозяин еще нависает над собакой и начинает додавливать, типа нельзя, нельзя. Так собака уже прекратила кусать. Отстань от собаки, отвернись, занимайся ровно тем, что ты делал. Шел, иди, стоял, стой, играл, играй. Не важно, что вы будете делать. Самое главное объяснить собаке, что когда ты прекратил это делать, мы довольны тобой. То есть все, мы от тебя отстали. Вот это вот самая важная деталь в обучении собаки. Вовремя знать финал и финиш. Второе – это интонация. Очень часто можно увидеть, как хозяин начинает выходить на эмоции. Нельзя! Нельзя! И наоборот, собаке только становится веселее, интереснее кусать, конечно же, руки. Поэтому ваша основная задача наоборот.
Интонация строгая, требовательная, сухая. Никаких эмоций, никакого веселья. Ваша основная задача показать: я не шучу. Я настроен не игриво. Вот это все нужно уместить в одно ваше слово. Моя задача всегда выработать у собаки ассоциацию, что после команды «нельзя» он не получит здесь ничего веселого. Основа — это именно подкрепить слово действием. Так что самый важный третий пункт — это помимо слова и помимо требовательной интонации, это само действие, отсутствие какого-либо результата. Когда собака кусает меня, когда собака кусает руки, собака пытается добиться игры. И вот если я не буду давать собаке игру, жаргоном говоря, я ее просто обламываю, и собака теряет интерес к данному действию. Поэтому все, что ваша собака делает, направлено только на одно – на попытку получения того или иного результата. В редких случаях, когда собака очень сильно пытается прям кусать вас, вы можете выпрямиться, встать полностью, точно так же после команды «нельзя». То есть подкрепить слово «нельзя» отсутствием игры. То есть выпрямиться и показать то, что «не, я с тобой не играю». Вы не хвалите собаку за отказ, ни в коем случае за отказ никакого поощрения нету. И вы ни в коем случае не переключаете внимание собаки на игрушки. Вы добились отказа и дальше продолжаете игру, как ни в чем не бывало. Игра была и до этого. И в этом сама суть приучения команды «нельзя». Просто не делай этого, а весь остальной мир твой. Очень часто из-за недостатка внимания и недостатка игры собака начинает кусать руки очень часто при каждом прикосновении. Поэтому в обязательном порядке чаще играйте с собакой. И если вы видите, что ваша собака очень часто кусает ваши руки, меньше ее трогайте руками. Объясните, что есть инструмент, игрушка для взаимодействия с человеком. Если собака ваша постоянно в течение дня и ночи пытается охотиться за вашими ногами, это означает лишь то, что вы мало играете с собакой и мало соблюдаете график. График очень важен. У меня было отдельное видео про график, обязательно посмотрите. Там я рассказывал, что всегда есть пики активности, в которые нужно изматывать и утомлять собаку. Это видео мы снимаем как раз таки в момент, когда у собаки максимальное желание беситься и играть, поэтому у него такое поведение. Самая веселая игра наступает в тот момент, когда я начинаю перевоспитывать собаку. Здесь начинается игра кто кого научит. Либо я научу собаку, что я не играю после команды «нельзя», либо собака меня научит, да все нормально, мы все-таки играем. Бывает чуть сложнее ситуация с детьми. Собака охотится на ноги детей, на руки детей, потому что ей весело и интересно, пищащее, что-то кричащее и весело убегающее. Поэтому в первую очередь всему, чему я учу детей, всегда играем в солдатика. Замерли, ручки по швам, ручки вернее наверх, замерли, смотрим все в сторону. На собаку никакого внимания, никакого интереса и смотрим в сторону. Зачастую ребенок пытается подавать команду «нельзя», так же, как делают взрослые. Это превращается во что-то очень веселое, крикливое. «Нельзя! Нельзя!» И собаке только еще интереснее кусать и прыгать. Поэтому в первую очередь нужно понимать причину этого поведения, что собака не хочет навредить ребенку, собака также не хочет там доминировать и еще всякий бред. Собаке просто хочется веселья и игры. Поэтому объясните собаке правила игры, объясните, как играть, как взаимодействовать с людьми. Нужно сначала выработать привычку у себя, и только тогда мы сможем переучить собаку и выработать у нее абсолютно другую модель поведения, как взаимодействовать с человеком, что можно делать, а что нельзя. Помните, ребята, любое поведение собаки — это отражение на действие человека. Все только в ваших лапках, только от вас зависит то, каким у вас будет щенок. Маленьким тираннозавром, кусающим и жрущим все подряд, или маленькой пушистой миленькой собачкой, ласково сидящей на руках.